Здравствуйте всем, дорогие друзья! Сегодня, в этом ролике мы сделаем недокритику на ролик на канале Адекватный канал, хотя, по-моему, он тупой, если честно. Извините. Маша и Медведь. Адекватный обзор. Вот так вот называется ролик. А сейчас мы переходим к дисклеймеру. Хочу ехать я домой. В своей машине ты не слышишь сквозь стекло кричу стой. Необходимо мне попасть в свой дом родной, но ты не остановился. Спешу сказать, что подождем, стоять не так уж круто, что за зонтом я бегаю. Ой, забыл музыку выключить. Извините. Ну, начнем же мы эту недокритику. Это мы пропустим. Фигашники тут интересно. Тупое. Я сейчас вернусь назад, не беспокойся. Вот так-то лучше. Всем привет, с вами Адекватник. Знаете, меня часто спрашивают, какой продукт я могу посоветовать за воспитание нашего подрастающего поколения. Я переснимаю уже 4-й раз. То у меня микрофон не записывает, то я дисклеймер не вставил, то я, когда дисклеймер вставляю, случайно нажимаю на окончание записи. Короче, какой там 4-й либо 3. Ладно. Поколение. В таких случаях мой ответ всегда один. Это мультфильм «Маша». Маша и Медведь мультфильм ничему, по-моему, не обучает. И «Медведь». Приключения девочки и медведя являются лучшим вариантом для вашего ребенка. Быстрым действием, яркими красками мультфильм полностью увлекает детей. Но как медведь туда залез? это лишь способ. И туда, и под кровать может быть. Но как она так сильно ее проминает? Донести до них самые важные уроки. Такой метод воспитания не имеет аналогов в Европе. А можно, пожалуйста, не брать картинку с интернета, а просто самому сфоткать что-нибудь? Ну, как бы можно, я иногда делаю. Иногда. Например, чтобы сделать мой рабочий стол более красиво. Где еще для роликов. Безразличные их дети. Где они доверяют их опасным беженцам. Каким нафиг беженцам? Я понимаю, мы живем в Азии, а не в Европе. Но каким еще нафиг беженцам? А что выберете для своего ребенка вы? Оставите его наедине с возможным террористом или с образовательным мультфильмом? Я бы выбрал мультфильм, потому что с террористом. Я думаю, ответ очевиден. Нет, ты не знаешь мой ответ. Маша и Медведь — это не садистские Том и Джерри, где Том и Джерри не очень-то и садистский мультфильм. Постоянно портит жизнь другого. Ужасные американские звери порой доходят до настоящего Какие нафиг ужасные? садизма. Но боль для них — это лишь повод для смеха. Наш же мультфильм показывает детям, как правильно себя вести. Да, носиться, всех бить с копьем пытаться. Да, там была такая серия, и это была не реклама и не спойлер. Ну ладно. Но также развлекает их, показывая комичные, но добрые ситуации. Извините за выражение, но what the fuck? Что? Маша — это настоящий пример для подражания.
Вы заметили разницу в глазах? В том кадре и в этом? Это ребенок, который испытывает неподдельный интерес в жизни. Кстати, извиняйте за то, что у меня постукивание и вот этот вот звук на фоне. У меня его нет, у меня просто бандикам говно. Я его не оформлял за 1000 рублей. В отличие от других животных, она хочет жить весело, как и все дети. Своей активностью она приносит праздник в жизнь всего леса. Порой в своих попытках она допускает ошибки. Да, вот почему я говорю то, что он не очень-то и обучает. Это способ приблизить героя к что бы ты ни мог. Тебя Ты тупой. любят, всегда простят и Это, по-моему, все уже знают давно. лучший друг Маши — это медведь, одинокая и счастливая. Не одинокая и не несчастная. Он, по-моему, жил хорошо и без Маши. Посмотрите просто предысторию этого мультика. Вот сайт. Я кину туда ссылку. Надеюсь, меня сейчас не перенесет на этот сайт. Размеренной, скучной жизнь. У него, Это пример родителя. а у него может быть желание умереть? У него есть друзья, у него есть тигр, медведица, белка, кролик, свинья, собака, козел, козлина. Только о себе, который не заинтересован в воспитании твоего ребенка. Как она так быстро съела все яблоки? Маша изменяет медведя, делает Она ему изменяет? его более веселым и понимающим. Глубокий дуэт этих персонажей – очень сильная находка создателей. Конечно, я говорю с позиции взрослого, однако моя сестра, растущая на этом мультфильме, всегда с радостью и восхищением смотрит новые серии. Лучший подарок для нее – это образовательные игрушки с любимыми героями. Вы можете найти их во многих магазинах. В этом мультфильме чудесно все. Музыка, анимация, но главное – посыл. Наша Маша – это победный ответ Голливуду. Лично я считаю, что авторы мультфильма – прекрасные писатели, которые носят все большую популярность. Может, именно и медведь спас наши русские ценности от пагубного влияния Запада. Я советую вам, если вы это еще не сделали, включите Машу своим детям, тогда потом они обязательно скажут вам спасибо за счастливое детство. Я кое-что сейчас подправлю. Вот, так-то лучше. А с вами был я, Позитив Тайм. Всем удачи, всем пока.